our last session this year, Спасибо всем, что пришли сегодня на нашу последнюю лекцию по истории ИСКОН. Hare Krishna. Hare Krishna. So as I was preparing for the class this afternoon, когда я готовился к этой лекции сегодня днем, I realized I had promised to all of you to play the Hare Krishna mantra recording. Я помню, что я обещал вам проиграть вот эту запись Хари Кришна, которая сделала ИСКОН популярным по всему миру. Has anyone heard that? Do you know what it is, that record, the Hari Krishna record we talked about the other day? Все слышали ту запись, о которой мы говорили? You don't know. Okay. Well then I think it's important as part of the whole history to play it for you. So I'm going to play it here. Я думаю, что для важности всей истории нужно проиграть эту мелодию, чтобы все услышали. Thank you.
That is the record that became number one hit record all over Europe. Это именно та запись, которая стала хитом на первом месте по всей Европе. There's a couple of interesting things that I'll just add that I didn't say the other day. Я сейчас добавлю несколько деталей, которые я тогда не упомянул. When they recorded the record the first time, you know, in a studio they take different takes. They record, they try one, two, three, whichever is the best is the final record. То есть, если вы знаете, при записи в студии есть определенные заходы, я не знаю, как на профессиональном языке называется, то есть первый заход, второй заход, третий заход, и потом выбирается что-то лучшее из этого. So the first time they recorded it, it was just the devotees singing. And so one would respond and the rest of the devotees, one would chant and the rest of the devotees would respond. То есть первый раз, когда они записывали, то было как обычно. Кто-то ведет кирпан, потом все повторяют за ним. But when George Harrison listened to that first recording like that, he thought, something's missing here. Но Джордж Харрисон, он прослушал эту первую запись и сказал, чего-то здесь не хватает. He thought, there needs to be more people responding to the chanting. Он сказал, что нужно, чтобы больше людей отвечали на пение. So he told that to the devotees, and they said, well, okay, but, you know, we won't be able to do it today. We'll get more people so that we can have a bigger number responding. И преданные сказали, ну, как бы сегодня нас тут много нет, мы приведем с собой больше преданных, и тогда у нас будет больше людей, которые смогут петь. But George Harrison said, well, no, I've rented the studio for today. We have to do it today. Но Джордж Харрисон сказал, я выделил на это время в студии сегодня, поэтому нужно сделать это сегодня. So then George Harrison himself went out in the offices of the studio. И Джордж Харрисон сам пошел в офисы, которые находились в студии. And started getting all the secretaries and other people who were there. He gathered up everybody that was at the studio and brought them into the recording room. И он пошел в офис и начал собирать людей, секретарей и других сотрудников. Он просто их начал приглашать в студию звукозаписи. And then they recorded it again. И они снова записали. And there were a lot of voices responding, just like you were responding. И там было много голосов уже отвечающих, как и вы отвечали на эту песню. So George Harrison said, yes, that's the way to do it. И Джордж Харрисон сказал, да, так пойдет. Just one other thing, maybe you can hear it at the end, there's a big gong that goes, bong. That wasn't planned, actually. И здесь, в конце записи, есть такой звук гонга. There was that gong in the studio. И этот звук не был запланирован. And Malati, maybe you know Mother Malati, she happened to be sitting next to it when they were chanting for the record. И там была Матаджи Малати, он просто находился в гонг студии. And you know how it got faster and faster and faster like that. И киртан все усиливался, ускорялся. So she just got so excited, she just grabbed the mallet and bong hit the thing like that. И она такое воодушевление пришло, что она просто взяла палочку и ударила по гонгу. And George Harrison like that too, so yes, we'll keep it in. И Джорджу Харрисону это также понравилось, он сказал, да, оставим это. So there was just a few things about the Hare Krishna record we talked about the other day. Ну вот еще несколько деталей насчет этой записи Hare Krishna, о которой мы раньше говорили. So today is a special day. I mentioned at the end of the talk yesterday that there is a special surprise for today. Сегодня у нас специальный день. Вчера, как я упоминал уже, у нас будет что-то необычное. And that surprise is that I'm not going to do the talking today, but I hope that all of you will do the talking. А необычное будет состоять в том, что я не собираюсь сегодня много рассказывать, я больше ожидаю, чтобы вы рассказывали. I'm going to mention some things to start the discussion, but it's really about how you can make your own history in ISKCON. Я, конечно, для начала что-то расскажу, но это в основном будет касаться того, как вы сами можете создавать вашу историю в ISKCON. No one is too big or small of a devotee
to not be able to make some impact on the history of Islam. Никто не является слишком крупным, большим преданным или слишком мелким преданным для того, чтобы делать какое-то влияние действительно весомый вклад в ислам. If we think about the devotees we talked about this week, we can see how that's true. И судя по истории тех преданных, о которых мы говорили на этой неделе, мы видим, что это правда. We talked about Mukunda and Shamsundar. Мы говорили о Мукунде и Шамсундаре. Shamsundar just had this personality where he had to do something big. У Шамсундары, у него был такой тип личности, что он хотел сделать что-то большое. He wasn't special in any other way among all the devotees in San Francisco at that time. Среди преданных в Сан-Франциско на тот момент он чем-то особым не выделялся. He just thought, well, let's do something for Srila Prabhupada. Он просто подумал, ну, давайте сделаем что-то для Шрилы Прабхупады. He wasn't a leader, he didn't have a lot of money, he didn't even know that much about the philosophy of Krishna consciousness. Он не был каким-то лидером, у него не было много денег. Он даже не сильно разбирался в философии сознания Кришны. But he had some enthusiasm, and that's what he used to make history in Islam. Но у него был энтузиазм, и это то, что он использовал, и что повлияло на историю Ислама. And then we talked about, and we had the guest here, Mandakini Devadasi. И также мы обсуждали с вами, у нас здесь был гость Мандакини Матаджи. She told her how she came to Krishna consciousness. Again, she wasn't anything special compared to the other devotees. И она рассказала о том, как она пришла в сознание Кришны. Снова же, она не была кем-то особым, она как-то не выделялась среди других преданных. So how did she end up in such a position as one of the first two devotees to try to spread Krishna consciousness in Russia. И как так получилось, что в конце концов она стала одним из двух преданных, которые начали распространять сознание Кришны в России? If you recall what she said, she just had faith in serving Srila Prabhupada. Если мы вспомним, что она говорила, она сказала, что у нее просто была вера в Шрилу Прабхупаду. And that faith took her to a position where she could make history in Islam. И именно эта вера вывела ее на такое положение, когда она смогла повлиять на историю Ислама. And then yesterday we had His Holiness Devarita Swami visit us. Вчера к нам приходил Его Святейшество Адванрита Свами. And he told how lessons he learned from things that sort of were going wrong in ISKCON helped him today remain cautious when he, as he advances through the science of Krishna consciousness. И он рассказал о том, как определенная проблема, то, что выглядело как серьезная проблема в ISKCON, помогло ему до сегодняшнего момента и сейчас оставаться осторожным и помогло ему прогрессировать в его изучении науки сознания Кришны. So all of these devotees depended on Krishna and used what they had, what level of advancement they're at, whatever facilities they were at hand, to do something to help spread Krishna consciousness and thus make history. И эти преданные, они использовали то, что у них было, тот уровень, на котором они находились, те возможности, которые у них были, для того, чтобы как-то повлиять на распространение сознания Кришны. That's all this really asks of any of us, as we try to serve Krishna. И это то, что требуется от всех нас в служении Кришне. Use whatever intelligence, time, money, ability that we have to serve Krishna. Используйте тот разум, то время, те деньги, те способности, которые есть у вас. So, I'd like to pose to you a few questions about how you can make history in Islam.
Я бы хотел задать вам несколько вопросов о том, как вы можете повлиять на историю ИСККОН. When I say make history, I'm simply talking about trying to make ISKCON a stronger and better place to achieve the mission of Lord Chaitanya. Что я имею в виду под повлиять на историю ИСККОН? Это означает сделать свой вклад, чтобы ИСККОН стал более сильным и лучшим местом для распространения миссии Господа Чайтаньи. Now, for those of you who are here, maybe you can recall, or maybe someone else can say, what is the mission of Lord Chaitanya that we talked about? Те, кто здесь находится, может быть, помните также, какая миссия Господа Чайтаньи? Мы о ней говорили. Распространить славу Святого имени во всем мире. To spread the glories of the holy name all around the world. Yes. Yes. And to make, and to give every living entity a chance to redevelop their relationship with Krishna. To redevelop. И дать всем живым существам возможность прочитать об их отношениях с Кришной. And fortunate for us, Srila Prabhupada gave us so many ways that we can do that. И, к счастью для нас, Шри Прабхупада дал нам столько способов, как это можно сделать. So what I'm asking, what I'm first asking of all of you, is to say something about how you have a desire to participate in this mission, and what you would like to see happen, or what would you like to see accomplished by ISKCON to fulfill this mission of Lord Chaitanya? Для начала я хотел бы попросить вас, что бы вы хотели сделать, что бы вы хотели, чтобы было исполнено в этой миссии Господа Чайтаньи? And if I don't have any volunteers, I will call on people. И если добровольцев не будет, то я буду вызывать в очередь. But I'll go first, if you want me to. Но я буду первым, если вы позволите. Yes? Okay. My background is, I have a professional background as a lawyer. Кем я являюсь? Я профессиональный юрист. And I've studied international law. Я изучал международное право. Law of contracts between different parties. Контрактное право. And in my mind, I see a need in ISKCON for something like a constitution. И по моему мнению, в ИСККОН нужно что-то подобное конституции. A document that will help clarify what are the rights and responsibilities and opportunities for everyone that's a member of ISKCON. Какой-то документ, который бы определил, какие есть права, обязанности и возможности для всех тех, кто является членом ISKCON. And I think that's something that my background helps me to accomplish. Я думаю, что вот мой профессиональный опыт поможет мне как-то этого достичь. So, fortunately, I got the opportunity provided by the GBC to work on this project for ISKCON. К счастью, у меня есть возможность с позволения GBC работать над этим проектом. And I really think it can be a historical document. И я действительно думаю, что это может стать историческим документом. A document that preserves the spirit that Srila Prabhupada gave us for the purpose of what we do as devotees each and every day. И я думаю, что этот документ должен сохранить тот дух, который дал нам Шрила Прабхупада в нашей повседневной деятельности, в нашем повседневном служении. Now, of course, there are
challenges and obstacles to achieve that, but I do have a strong desire to see that happen. Конечно, есть какие-то проблемы и препятствия на пути к достижению этого, но я действительно хочу, чтобы это произошло. So that's the kind of thing I'm asking you to think about yourselves. What could you contribute? Because all of us have some unique qualities, unique experience, and I'd like you to think about that and maybe share with us what you could offer. И вот что-то подобное вы также можете поделиться с нами, что-то подобное, если у вас есть. Может быть, вы можете использовать свои качества или свой опыт в каком-то проекте. Что бы вы хотели сделать? So, does anyone want to say? Кто-то что-то хочет сказать? Yes, go. Есть много тем, не потом, но лучше так, потому что я потом буду повторять все равно. Для записи. Простите мое измерение, что так вызвался. Я хотел такую тему бы развить, как забота о большевых проповедниках, которые всю жизнь проповедуют, а потом, когда они могут уже посещать службы храмовые, вынуждены ехать в Индию, чтобы они могли оставаться здесь с нами, как с группой Нандар, Нандар и многие проповедники. Вот и вот. Еще бы я сделал Харинамы, программу Харинамы. So I want to create such a thing as a care about senior devotees who have been preaching their whole life, and now they need some rest or some care. So there are such devotees around, and I want to establish some kind of facilities for care about them. Oh, yes. Wonderful, wonderful, wonderful. Очень прекрасно, чудесно. That is a need that grows with every day that passes. Это потребность, которая растет с каждым днем. Devotees who have, from their very youth, given everything to spreading Krishna consciousness, at the time of being vulnerable in old age, do we just let them? Not care about them? То есть получается преданные, которые с самой молодости постоянно отдавали себе полностью служению в ИСКОН, и теперь, когда они стали уже в таком, приходят в такое положение, когда они ранимы, когда они уже не так здоровы, как раньше, мы что, просто возьмем их и отбросим? We should know that the desires such as this that arise in our heart are Krishna's inspiration to actually care for those devotees. Мы должны понимать, что вот эти желания, которые возникают у нас в сердце, на самом деле они приходят от Кришны. Это желание Кришны позаботиться об этих преданных. Now there may be problems in achieving that, but we'll talk about them later. Возможно, конечно, будут проблемы в том, чтобы это достичь, это реализовать, но об этом мы поговорим позже. Does anyone else have something they want to share with us? Может быть, кто-то еще что-то хочет сказать? Харе Кришна. Харе Кришна. Я хочу сказать, что мы должны святые имена давать каждому. С кем бы мы общаемся, мы должны давать святые имена и проповедовать. Я так и делаю. Я где бы ни бываю, вот там я даю святые имена. Я в одну кладбище, нам в воскресенье, субботу, приезжая туда, цветами распространяли. Там батюшка, ну, который эту церковь строит, да, он друг моего сына, Джагадиша. Они вместе жили, вместе с детства, все вот это. А он пошел выучиться на батюшку. На батюшку. А Джагадиша пошел на Садхану Кришну. Вот он начинал строить эту церковь, ну его свыше послали, чтобы он строил эту церковь. Церковь огромный, большой.
А он ходит, говорит, я джапу читаю, он говорит, Кришна не Бог. А потом получилось так, что зимой уже я не выхожу на работу, нам что холодно, приезжаю весной, с четверг уже стройно, он самый старший, его поставили старший. Ну я говорю, ну что, Алексей, ты старший, говорит, по вашему молитвам, по своему сыну молитву меня поставили старшим. Представляете? Имени говорит Харе Кришна. Теперь я хочу, чтобы каждый из нас проповедовал своим друзьями, вот, как бы пригласил на Харинаму, пригласил храм. Это очень помогает искону. Я когда перешел храм, за то, что мой сын перешел храм, ради его перешел храм. А потом вот Трипхан Прабу, он был солдатом и перешел храм. Представляете, солдат перешел храм, потом служил, а потом перешел храм. Это такая здорово. Вот я желаю, что мы каждый. Право, вы слышали это все, можете рассказать? Я не знаю, смогу ли все повторить, конечно же. Я буду писать. You have to preach everywhere. Everywhere you meet a person, you meet someone, you have to preach to him. And he told some example about his life, that some friend of his son, his son is Jagadish, as I understood, and he became an Orthodox Christian priest, and he was building some church. And first he said that, and this Prabhu, he is distributing some flowers there at the cemetery. On Saturdays and Sundays, and and Prabhu was chanting japa, and that priest, he said, oh, Krishna is not God. Krishna isn't a God. Isn't God. And after that, after some time passed, then that priest started to say Hare Krishna. So the point is, yeah, you have to preach, you have to give the holy name to everyone, and bring people to the temple. Okay, thank you very much, Prabhu. Yes, preach everywhere, but why don't we do that? Why don't we preach everywhere? Да, проповедовать везде, но почему мы не проповедуем везде? What kind of obstacles or challenges are there to everyone preaching everywhere? Какие существуют препятствия, проблемы для того, чтобы все проповедовали везде? Maybe we're afraid to show everyone that we're a devotee. Может быть, мы боимся всем показать, что мы преданные. Maybe we think that this person won't take to Krishna consciousness. Может быть, мы думаем, что вот этот человек, он не примет сознание Кришны. Just like that priest, he said, no, I don't. Wanted to take it, Krishna's not God, but then later he started chanting Hare Krishna. Вот, например, как этот священник сначала говорил, что Кришна не Бог, а потом он сказал Hare Krishna. So it seems to be like a matter of faith. We have faith in the holy name that it can benefit anyone, anytime, any place, then we'll chant and we'll preach anytime to anyone at any place. Если у нас есть действительная вера, что Святое Имя может помочь любому человеку в любое время, в любом месте, то мы так и будем делать. Мы будем проповедовать любому человеку в любое время и в любом месте. Anyone else? Кто-то еще? Для того, чтобы распространять Святое Имя Господа и миссию Господа Читания, мы, во-первых, нужно самому стать образцовым примером, чтобы люди, видя вашу культуру, хотели принимать.
взят на себя часть ответственности за миссию Шрупрабхады, я полностью поддерживаю Шушу Прабху относительно того, что необходима конституция исконды, то, чтобы сохранить то наследие, то умонастроение, тот дух, который был при Прабхупаде, который есть сейчас, и чтобы это не разбавлялось какими-то другими новшествами, а So basically, yes, we have to take responsibility for this, and also, yes, there is indeed a constitution because we have to preserve the spirit that Srila Prabhupada had, and that we have now. We have to preserve it so that in future no one adds anything, some deviation or something like that. Thank you for that contribution. One more, please. Поскольку есть такая тенденция с временем, с течением Кали-юги, всегда все приходит в упадок. Для того, чтобы это сохранялось, вот эти ценности, действительно необходима конституция. И мое искреннее желание, если будет на то милость старших преданных и Шеши Прабху, я готов давать образовательные программы. Вот сейчас есть ученичество в ИСКОН, которое со временем будет вводиться как бы в обязательный курс. То есть взять на себя. В принципе, мы это и делаем, но если будет эта необходимость, пропагандировать это среди членов общества ИСКОН и для других. Окей. Что пропагандировать? Конституцию ИСКОН и ученичество в ИСКОН. Чтобы восстановить статус, не восстановить, а Шрила Прабхупада, основатель Ачарьи ИСКОН, утвердить этот принцип во главе всего ИСКОН. Yes, and we are doing some educational things. We are doing this program, I don't know how it's in English, targeting English disciples and disciples. Mm-hmm. And also, maybe I have the blessings of my senior devotees, I can do this, I can give this course, educational course, the disciples in ISKCON and also the constitution. So that in future, because we have to tell you maybe in future, there are going to be some deviations, so to avoid it, I want to give you some educational courses. Okay, so Chivanapu is a teacher, so he wants to teach Krishna consciousness, give people that. So that's the kind of thing we're looking for. What special quality did you have? I mean, all of us should be responsible, like you said. Actually, when Srila Prabhupada was with us, то есть Тибанга Прабху, он учитель, поэтому он хочет обучать. И это то, о чем я хотел сказать, что у всех у нас есть какие-то качества, и можно их задействовать. Yeah, when Srila Prabhupada was here, the constant message that the general devotees received was take responsibility, take responsibility, take responsibility. И вот насчет ответственности, хотел бы еще раз напомнить, что когда Шрила Прабхупада был здесь, то он постоянно давал посыл всем преданным, что берите на себя ответственность, берите ответственность, берите ответственность. Even in small things, I remember I used to change the oil in our Sankirtan van, and I thought, oh, I'm doing this because Prabhupada wants us to take more responsibility. Даже какие-то мелкие вещи, например, я менял масло в нашем микроавтобусе Санкиртаны. И я делал это с сознанием того, что Шрила Прабхупада хочет, чтобы мы брали какую-то ответственность. So, does anyone have any dreams about what they'd like to do for Srila Prabhupada? Может быть, у кого-то есть мечты, что бы они хотели сделать для Шрила Прабхупады? Ну, в принципе, я профессиональный программист. И мне кажется, что дуже гарно было бы, чтобы в ИСКОНе была такая система, ну скажем, где по интернету можно было бы делиться от, именно централизованная система, потому что я разумею, что на фестивале, например, есть возможность там трансляции, лекции. Хотелось бы какую-то централизованную систему с базой всех, всего в ИСКОНе. Yeah. Ну, прикольно. Теперь повторите, пожалуйста, на русском языке. Хорошо. Ну, я профессиональный программист, и вот я хотел бы, ну, чтобы был проект, в котором объединялась бы вся база знаний, все лекции на одном сайте в рамках всего ИСКОНа.
То есть, ну и в дополнение к этому, скажем, какая-то социальная сеть. Для общения. Да, для общения, для помощи в проведении кураторских занятий, ну и прочих занятий, там, на МХАТ. Спасибо. Okay, so the idea is like this. Who is a professional programmer and he wants to create something like a unified database of all lectures, of everything, of all data in ISKCON. Of course, there are some projects like that, but to really do a unified thing. And also to create some kind of a social network which could help to, involve devotees into a constant association and communication, and help also, and it could help also to develop a council group meetings, something like that, and the Mahatas. Yeah, I thank you for that. I think that if you look at other religious organizations today, they have far exceeded ISKCON in use of internet, social media to preach their message. Certainly this is a welcome contribution that would need to be made. Если вы посмотрите на какие-то религиозные организации, другие, например, то вы увидите, что они намного превзошли ISKCON в использовании и интернета, социальных медиа, социальных средств передачи информации. Поэтому это очень важный проект. Any other ones? Maybe some just quick thought or inspiration you have that you would like to contribute based on your experience? Может быть, основываясь на своем опыте, у вас возникают какие-то идеи. Можно просто быстро их высказывать. Идеи, какое-то вдохновение насчет чего-то. Yes. Недавно я был на фестивале, организованный по поводу организации эко-поселений, и меня вдохновило то, что Шри Прабхупада заповедовал нам быть независимыми от той экономики, которая сейчас построена, и развивать анашрам на земле, расти и заботиться о коровах и расти, выращивать еду, здоровую пищу, которую можно будет предлагая Господу проповедовать другим экологически чистую пищу. И мне кажется, что я готов участвовать в проектах под руководством наставников, чтобы можно было проповедовать о варнашской драме и чтобы практически развивать это направление. Shri Prabhupada, he wanted devotees to have these eco-villages and eco-villages and varnashrama. And not so long ago, a couple of months ago actually, I attended one festival about this, about eco-villages, was organized by ISKCON. And I want to participate in such kind of events, such kind of projects. Eco-villages, self-sufficiency, cow protection, growing your own food. So I'm ready to participate in such kind of projects in this one. Thank you. That's what Srila Prabhupada called, or has been described as, Srila Prabhupada's last unfulfilled desire. На самом деле, это было, или описывается, что это было последнее невыполненное желание Шрилы Прабхупады. When he was lying in Vrindavan, greatly ill, he wanted to one more time travel to the West. Когда он лежал во Вриндаване, смертельно болен, он хотел поехать на Запад еще один раз. And his purpose in traveling was to show us, teach us Varnashram. И целью его путешествия должно было обучить нас Варнашраме.
So that's a wonderful project to dedicate one's life to, fulfilling Srila Prabhupada's desire in that regard. Поэтому это прекрасный проект посвятить свою жизнь выполнению воли Шрилы Прабхупады, желания Шрилы Прабхупады в этой сфере. Thank you for sharing. Спасибо. Others, yes, sir. Yeah, oh, okay. You go first. Хотел вас поблагодарить за наставление, энтузиазм, который вы лично мне даете во время своих выступлений. И хотела сказать, что я в сознание Кришны попал благодаря фестивалю прошлого года и благодаря тому, что посещал занятия Бхакти Брикши. So I'm very grateful to you for the inspiration you give, and also I want to say that I took up Krishna consciousness because of the last year's festival and of the because of Bhakti Brikshi. Thank you. Bhakti Vriksha is particularly important because if we observe ISKCON history over time, at least in America where I'm from, we can see that previously all the devotees were in the temple. Bhakti Vriksha is very important because раньше, если мы исследуем историю ИСКОН, по крайней мере в Америке, преданные все концентрировались в храме. Now all the devotees are outside the temple, living and doing their job and so many things. So Bhakti Vriksha is necessary to go to them, to give them the chance to be fully Krishna conscious. Сейчас все преданные живут отдельно сами, они работают, и поэтому Бхакти Врикша на самом деле важна, чтобы добраться до них, чтобы дать им возможность развиваться в сознании Кришны. History tells the story of civilizations that grow and then die. If we don't adapt, then maybe ISKCON will die, and Bhakti Vriksha is a type of adaptation to giving people Krishna consciousness in their mind. В истории мы знаем, что империи, они развиваются, процветают, потом исчезают. И чтобы вполне возможно, что с ИСКОН тоже может произойти что-то подобное. Поэтому, чтобы это не случилось, мы должны как-то адаптироваться, подстраиваться. И Бхакти Брикша – это один из тех способов, с помощью которых можно адаптироваться. Еще Прабхупада говорил о том, что любовь для преданных и последователей проявится в том, как они будут сотрудничать друг с другом. Я хотел бы принять участие в том, чтобы преданные все больше сотрудничать друг с другом, проявлять к нему любовь и So Prabhupada told us that he told his disciples that you will express your love to me through cooperation, and I want to take part in something that will help devotees develop cooperation. Thank you. That's very, very needed cooperation amongst the devotees. Это то, что очень-очень сильно нужно, сотрудничество между преданными. When Srila Prabhupada was with his spiritual master, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur at Radhakund, Когда Шрила Прабхупада был со своим духовным учителем Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такура на Радхакунде, Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур said to Prabhupada that there is a fire in the mat. Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур сказал Прабхупаде, в матхе пожар. It will destroy everything. Он уничтожит все. But cooperation will save everything. Но сотрудничество спасет все. So we need to be taught how to cooperate. Поэтому нам нужно обучаться тому, как сотрудничать. Kali Yuga means that there is quarrel and difficulty when even devotees come together. Kali Yuga означает, что есть ссоры и сложности, даже когда вместе преданные сходятся. So if someone dedicates themselves to that type of building that type of cooperation, that will certainly preserve the history of ISKCON.
И, конечно, если кто-то посвятит себя такой деятельности по улучшению этой ситуации, то, конечно, это повлияет сильно на историю исхода. Yes. Надо не забывать, что есть время, место и обстоятельства. Вот я приехала из страны, где запрещена проповедь, из Узбекистана. У нас храм только в Ташкенте. И, как вы сказали, что раньше преданные сосредотачивались в храме, вот у нас получается та же самая картина. Проповедовать разрешают только на территории храма. И просто преданные используют вот эти обстоятельства. Мы ездим, например, кормим как, фестиваль бардов, как ежегодно они два раза собираются, мы ездим туда и кормим, естественно, там идет проповедь, ну, небольшая такая, потому что не очень разрешают. И потом, в основном просад, в основном мы распространяем просад, потому что книги запрещено распространять. И много людей стали в храм приходить, у нас в основном все в храме. И все, и вы знаете, люди как-то, семья, понимаете, как-то стали дружнее, как правду сказал, да, сотрудничать друг с другом, как-то дружнее стали. Вот эти обстоятельства, они как бы нас соединяют вместе. Okay, so, you told us that previously in Islam, all the devotees that were concentrated around temples or in the temple. So I'm coming from a country where the situation is like this because preaching is forbidden there. It's Uzbekistan, mm-hmm. former Republic of Kyrgyzstan. And the only temple there is in Tashkent, it's the capital. And we can preach only inside the temple. So what we do, we go to some twice a year, there's some festival of, you know, people who sing their songs playing guitar. Mm-hmm. And we distribute prasad. And there we have a little preaching, not so much because it's forbidden. And we notice that more and more people come to the temple through the prasad distribution. And the spirit there, the temple, is very warm and nice. We are like a family because of this pressure of external circumstances. I think that пришла такая идея, не выпускают духовных учителей, и просто через телемост сделали. Мы с Чайтанья Чандрой общались и с фактами длинными восьмыми хорошими. So another idea. Just spiritual masters are not allowed to go into Uzbekistan, so we are doing some online conferences with spiritual masters. Yeah, that fits with the comment I wanted to make on this contribution that Mataji is sharing with us, that innovation, history is maintained by innovation. When adapting and change needs to be made, if you don't make it, you cease. Я вот хотел отметить то, что вы сказали, это постоянное какое-то обновление, введение каких-то инноваций, потому что история, она постоянно требует инноваций. Если вы не будете вводить что-то новое, то вы просто прекратите существование. So innovation in preaching, innovation in utilizing modern technology, we need this very much. Поэтому нововведение, инновации, использование современных технологий – это то, что нам нужно очень сильно. Yes. Добрый день, я хотел извиниться первый раз у вас на проповеди или на лекции. И могу ли я задать вопрос? Попросите меня маленький уточняющий момент. А вы сначала были? Нет, смотри дело. Дело в том, что у нас сейчас определенный формат. Нет, но вопрос в формате из текущего разговора. А вы о чем разговор? Вопрос о Варнашине. Смотрите, у нас сейчас преданные делятся идеями,
Значит, в плане вот этого развития вот этого разговора, вопрос о возначении. Потому что имеет смысл продолжать мне говорить в том случае, если, скажем, ИСКОН поддерживает это. Микрофон держит в себе. Okay, Prabhu, he doesn't know your question that you ask people to give their ideas. He just wants to ask a question, something about the Russian. Shall we? Oh, we can take it later. Тогда можно будет позже задать этот вопрос. Сейчас мы делимся просто идеей, что мы могли сделать для проповеди, для миссии. Но смысл, в общем-то, был, что очень вот Прабху Андрей, он хорошую идею очень дал по поводу коммуникации, что есть возможность сегодня мы в разных странах, в разных условиях и так далее. И возможность общаться через интернет, она вот эту, скажем, демоническую технику, ее вполне можно использовать для других целей. И в этом смысле это может помочь всем. То есть это надо было бы развить. Но на самом деле таких тем, которые... Ну, вы можете сказать какую-то свою идею, потому что, в принципе, это повтор того, что уже было. Нет, идея как раз касалась Варнашрама, что Варнашрама как цель, которая может объединить вот эти вот разные, вот человек говорил о поселениях и так далее. Это не выполненная работа ИСКОН. Поэтому я хотел задать, грубо говоря, человеку, одному из управляющих ИСКОН, грубо говоря, или там, не знаю, как называется это. Давайте выполним. Вот, так я хотел узнать, насколько сегодня ИСКОН поддерживает это? У нас ограниченное время, то есть у вас вопрос, насколько ИСКОН поддерживает Варнашрама. Давайте позже этот вопрос обсудим, хорошо. То есть у вас идея не предложена? Идея не может быть предложена, если она не нужна сегодня. Хорошо. Anyone else want to share their inspirations and inspiration of how they individually, personally can help ensure the history of ISKCON. Может быть, у кого-то еще есть какие-то идеи, как они сами могут помочь и повлиять на историю ИСКОН? You've already gone to someone else, someone new. At this gentleman. Сзади вас. Вы можете подойти там, что там? Там хватит. Я пришел в ИСКОН, я занимался практикой боевых искусств, потом в хатха-йоге, и я пришел в ИСКОН как бы в процессе развития. Я просто заметил, что многие люди, они приходят, как бы слишком сложно прийти в ИСКОН начать, потому что, например, у меня было какое-то предубеждение. Но многие люди приходят, например, на тренировки по йоге, и в процессе развития, когда они начинают заниматься своим телом, или, например, на танцы, заниматься джида, то есть они в процессе развития своего тела, они как бы понимают, что это что-то большее. И сейчас, например, над йогой многие люди понимают только тренировки, там, фитнес и так дальше. То есть у меня такой вопрос, как бы предложение. Можно готовить профессиональных инструкторов йоги, танцев, и вот это будет форма косвенной проповеди, и люди будут приходить, заниматься, и в процессе они будут узнавать о многих других вещах. У меня как бы, я занимаюсь, веду курсы по йоге в своем городе, и очень много людей интересуются, приходят через это. То есть они приходят, интересуются, узнают, у них есть что-то другое, что нормальные люди, их это цепляет, они видят что-то больше, чем просто физическое упражнение, и каким образом они приходят. Спасибо вам большое, Прабху. Единственная просьба, так как много есть, чем много людей, может быть, еще хотят что-то сказать, то лучше просто коротко рассказывать свои идеи. Идея была такая, чтобы коротко рассказывать. Коротко, я и понимаю. То есть подготовить профессиональных инструкторов по йоге, по танцам, по каким-то по таким направлениям, которые могут профессионально это проводить. So I personally came to Krishna consciousness first. I was doing some martial arts, then yoga, and I came to yoga. So I offer, you know, to train professional yoga teachers, yoga instructors, and Indian dance instructors. And gradually, people who are not ready to accept Krishna consciousness straight away, they can gradually through these practices, they can take up Krishna consciousness. Yes, Srila Prabhupada said that by cultural conquest, this movement should be successful.
Шилупада говорил, да, через культурное, завоевание культуры это движение может быть успешным. And we have here with us at the festival His Holiness Prahladananda Swami. И у нас сейчас на фестивале здесь присутствует Прахладананда Свами. Prahladananda Swami himself is a yogi, and he advocates the practice of yoga among the devotees to keep their health, so that they can do all the wonderful things everyone is saying here. И он пропагандирует йогу среди преданных, чтобы преданные нормально могли поддерживать свое тело и затем совершать такое прекрасное служение, которое мы здесь все видим. So he offers both devotee care and innovative preaching. Он предлагает также такие программы, как забота о преданных и инновационная проповедь. Thank you. Спасибо. Any of the ladies have anything more? Может быть, кто-то из матерей? Харе Кришна, но моя идея больше, наверное, относится к вармашине, к культуре. В общем-то, я всегда хотела, ну, я сейчас замужем, не работаю, я понимаю, что для женщины, в общем-то, нету места в нашей современной культуре. И я бы хотела создать такое общество, которое, где женщины поддерживают женщин, как бы, общество, где можно прийти пообщаться, поделиться своими проблемами, получить моральную поддержку и как бы если дальше развивать эту тему, то женщины могут заниматься чем-то полезным для своей семьи и для общества. Вы имеете в виду, это только среди преданных или вообще просто для женщин вообще? Для женщины вообще, но вот так получается, что, это чисто мой опыт, да, что женщина, с которой я общаюсь, как бы я привлекла сознание Кришны, в общем-то, через лекции Тарсунова, и я проповедую, они слушают лекции Тарсунова, и потом становятся преданными. Okay, so, what did you say, but also the Russian culture is very important, because there is no place for women in so-called modern culture, and she wants to create some kind of, like a club where women can come and associate, and maybe because she doesn't work, for example, and women have a similar lifestyle, they can come there and maybe do something with their families, associate, to exchange problems, and also she said that I asked her, do you mean that only for devotees, only inside the Eastern society? She said. She personally came through lectures of Avadharana, a public preacher, and she said that she was given these lectures to other ladies and they take up Krishna consciousness. So. Okay. Yeah, well, the proper social order for men, women, and children is essential to maintain ISKCON throughout history. Конечно же, правильное социальное устройство для мужчин, для женщин, для детей. Это то, что поможет сохранить ИСКОН. So education in that regard about those how to properly care for the devotees, and whether they be men, women, brahmacharis, sannyasis, grihasthas, is essential. И образование в этой сфере, как заботиться о преданных мужчинах или женщинах, брахмачари, саньяси или грихаста, неважно. And we have had such a good record in terms of caring for children, the elderly, and women in ISKCON's history. И в ИСКОН можно сказать, что не очень у нас хорошая история по поводу заботы о детях, заботы о старших людях и о женщинах. So when we think about all these things and what the obstacles are to achieving those things, the only obstacles I see are the same things that were exhibited by the devotees that we studied this week. There's a lack of enthusiasm. И каково препятствие? То есть
есть кажется, что для реализации всех этих проектов существуют какие-то препятствия. И в чем основное препятствие? Мне кажется, это то, что и раньше мы обсуждали. Это просто недостаток энтузиазма. Enthusiasm, faith, caution and dependence on Krishna. Энтузиазм, вера, осторожность и зависимость от Кришны. If we do this, we can accomplish, you can accomplish all those things that you see as that are needed in ISKCON and that you can provide in ISKCON. И если мы будем иметь этот энтузиазм и соблюдать все это, то мы тогда сможем реализовать все эти проекты, которые нужны ИСККОН и которые вы хотите сделать. So essentially, what we've done here today is benefit me. I tried to benefit you by 4 days of presentations. On this 5th day, I was hoping that you would benefit me. И на самом деле все наше обсуждение сегодня, оно, конечно, большую пользу мне принесло, потому что предыдущие 4 дня я пытался вам что-то полезное дать. Теперь, конечно же, сегодняшнее обсуждение дало пользу мне. Because I strongly believe that our leadership, including myself, the governing body commission, needs to hear from the devotees what they feel is important and what they can contribute. Потому что наши лидеры, и я к ним также отношусь, как JPC, мне кажется, должны больше слушать, что говорят преданные, какие у них есть идеи, и что им нужно, какие потребности. So as I sit in the GBC meeting, deliberating on issues that come before us, I will remember and try to give the feedback to the GBC that I've gotten from you here today. И на последующих встречах GBC я постараюсь эту обратную связь, которую вы сегодня мне дали, как-то им передать. So I'd like to thank all of you for your input and for coming to these talks this week. And I hope to see you again here next year at the festival. И я хотел бы поблагодарить всех вас за то, что вы приходили, и за ваш вклад. И надеюсь также увидеть вас на следующем фестивале в следующем году. Thank you very much. Hare Krishna. Спасибо большое. Thank you.
Я все